Починається сезон ремонту доріг. 20 березня на сесії міськради депутати розглянули це питання. За інформацією заступника міського голови, місто Жовті Води отримало на ці цілі кошти з державного бюджету у розмірі трохи більше мільйона гривень. З міського бюджету на ремонт доріг виділяється ще 150 тисяч гривень. Зміни до програми ремонту та реконструкції автомобільних доріг та пішохідних доріжок були внесені. У зв'язку з розподілом субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на будівництво, реконструкцію та ремонт вулиці доріг комунальної власності. А саме зміни. Дорога від пілону зі сторони міста П'ять до вулиці Залізнична, змінила на вулицю Казакова, це 25,3 тисячі, перелік пішохідних доріжок, яким планується здійснити поточний ремонт складено відповідно до пропозиції балансоутримувача КП вжево та результатів розгляду на профільній депутатській комісії. З місцевого бюджету передбачено 50 тисяч гривень. Перелік доріг, на яких планується виконати поточний ремонт асфальтобетонного покриття на внутрішньодворових інженерних мережах, теплої водопостачання, було складено відповідно до переліку об'єктів, які не виконали, з минулого, не виконали з минулого року. Це більше 20 вулиць. Виконання за рахунок місцевого бюджету це 100 тисяч гривень. Були також пропозиції депутата Гончарової Хаміча. Вони враховані по депутату Гончаровій. вулиця Петровського, 31 запланована на 13-й рік, вулиця Хмельницького на 14-й рік. І депутата Хоміча внесені до виконання на 14-й рік раніше. Зрозуміло, що грошей потрібно в десятки разів більше, і ось навколо виділених коштів розгорілась дискусія серед депутатів. Причому проблема цікавить всіх, незалежно від партій, такої активності наших народних обранців давно вже не відмічалось. А от улиця саме карцельна своєї кислотного золота прошу. У нас есть только э, те э, деньги, которые у нас есть. Мы их вынесли э, на розгляд депутатской комиссии, все улицы. Потому что улицы у нас не отремонтированы. Еще с прошлого года были. Мы же не можем те улицы убрать, которые у нас уже были запланированы, проголосованы депутатами. А новые ставить. Въезд город со стороны... Нет, я понимаю, Но что, -то, что -то. Деньги. Деньги. Лицо. деньги нужны у нас нет средств на это к сожалению и проекта нет я думаю у меня был разговор с директором комбината по этому вопросу мы попробуем объединиться э, исполком комбинат восток руду позовем ну возможно просто ее улучшим там, ну, грейдером пройдем засыпем там э, э, щебенкой и э, укатаем. Денег нет. Там, там, не меньше миллиона надо. Я зачем будем на тридцать, внесли и внесли на 2014 год, да? По-моему, почему четырнадцатый, почему не в этом году? Потому что денег нет. К примеру, практически та же самая площадь, улица школьная, что действительно она школьная такая, как бы разбитая. Если у нас школьная еще с 2011 или 2010 -го года стоит в этом списке? Мы ее выбросим я вообще? Я понимаю, что она стоит в списке, но 114 квадратных метров это там лицо, меньше, лицо. чем у вас 110 квадратных метров. По-моему, я по школе езжу, там она не в таком ужасном состоянии, чем лицо. Но она не в лучшем состоянии. Именно те метры, которые есть, они и есть. Ну я не согласен с тем. Я скажу так, что Буденова 30, 32, 34 Шерео порезала асфальтное покрытие вот этим алмазными пилами еще два года назад. То есть они там пытались начинать делать работы. Два года назад до сих пор не закончили. Сейчас в 2014 году. Я с этим не согласен. Я хочу, чтобы этом Владимир Николаевич, вы можете хотеть, но вы приходите на депутатскую комиссию и решайте эти вопросы. Все, что у нас есть в денежном выражении, мы выносим на депутатскую комиссию и дороги даем. Какие у нас по очереди... То, что пересматриваете, пожалуйста. Давайте вот так договоримся. На сессии мы уже рассматриваем то, что уже пересматривали с вами. Комиссия работала, да? И причем не один раз заседала. И много спорили. Перелік просто... доріг ми зараз всі почули, це все розпочатано в садрутах. А чи є графік виконання робіт? Тобто, щоб люди, скажімо, з вулиці Франка знали, що в такому місяці чекає свято, там Сейчас буде покажу. техніка і буде зроблені ці роботи. No, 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 no. І чи є кошти під цей графік? Свято буде іменно yeah. по погоді початок. То есть, чтобы это самое. Повода, график как таковой есть, объем работ есть, договор с подрядчиком и пойдут по порядку, как будет подрядчику? Ну, коллеги, дома? начнем Лишь через две недели, через две. Но сделано будет все, что указано, поскольку вы наверное следите за информацией. У нас еще и морозы будут. И снег еще будет. Мы готовы начинать ремонт уже сейчас. Особенно подрядчики на капитальный ремонт уже копы там бьют, значит, давайте будем начинать. Ну, рано еще. Рано еще, да. Через две недели начнем. А это деньги наши, о чем вы говорите, текущие. Ну, Мы будем стараться многие работы сделать еще до майских праздников. Пожалуйста. 7 числа. Я, я... Я по улицам города. Вот улица Первомайская возле поликлиники я показываю. Я сфотографировался со своего телефона я показываю вам все. Как идет машина с проволокой, идет по улице Первомайская возле больницы. Ну там тон 50-60. Они по городу ходят, эти машины. Без графика, без такого, без маршрута. Хорошо, я вас понял. Значит, Олег Федорович, давайте руководство Гарант Метиз Инвеста приглашайте вот, и пусть они следят за э, маршрутами перевозок мы им установили маршрут вот. я, они, я знаю не от вас первого слышу да. мы этим займемся Там, у нас вопрос теперь, решен, но опять бандитски возят, говорят. бог знает какими э, маршрутами Значит, с половины ответа на вопрос депутата я понял, что работы уже какие-то вы запланировали ну скажите мне, да. еще раз, Сколько? тендер проведен, э, исполнитель работ определен, договора заключены, средства есть, то есть вы, как говорят моряки... Мы ждем погоду, да, мы ждем погоду, мы ждем погоду, все. все Тендеры проведены, там где нужны, где не нужны, они да, и не правы. проводятся, Понятно. там же от суммы до да, средств мы видим, подрядчик готов. Только погода, вы правы. Потому что, ну, если мы сейчас начнем, а я смотрю в интернете, ну, мороз еще будет, и снег еще будет. Но это потом, вы представляете, это не только обо мне буду говорить плохо, но и о вас тоже. Подождем немножко, да. Я вас прошу, коллеги, с пониманием к этому отнестись. Ну, нельзя объять необъятное. Были бы у нас средства, ну, кто против того, чтобы заасфальтировать весь город. Мы сейчас работаем над тем, чтобы, э, вот нам вроде пообещали, ну, Уверенности 100% нет, чтобы 50 лет комсомола полностью перекатать, там миллион нужен. У нас есть проект, есть экспертиза. Вот. Как только появятся деньги, мы их ждем. Значит, будем проводить тендер. Будем... Мы в этом году будем закатаем полностью Хмельницкого. Деньги есть, подрядчики есть уже. Тендер проведен. Вот. Ну, объемы будут большие, но понятно, что для нашего города они ну, ну никак не соответствуют потребностям, поскольку в свое время я э, просчитывал: значит, у нас на э, душу населения асфальта в городе больше, чем в любом другом городе. Больше, чем в Днепропетровске. Асфальт этот, э, к сожалению, особенно тот, что внизу, там веселая Ивановка, все, ну уже не то, что они не, не в удовлетворительном состоянии. Э, как говорится, его уже объезжают по обочине. Вот. Ну, ножки по одежке. Можно узнать, кто будет проводить технический надзор, то есть как бы за этим работал? Потому что я по прошлому году смотрел, я подъезжал, то есть вместо положенных 5 сантиметров, вот везде ложат 3-2 сантиметра, то есть как бы... Полтора. Да, полтора сантиметра. Это то, то есть, та работа, которую просто день ненавидят. То есть если положить полтора сантиметра, дождь прошел или машина проехала, то есть как бы это все выбило. Да, они сделали, не покрыли, они то есть отчитались. А потом через полгода это все. Технадзор осуществляет э, специализированные Люди, которые имеют на это допуск. Конкретно. Что? По, конкретике по конкретике я буду говорить по-другому немножко. На данный год это будет управление определять и заключать договор с тем, кто будет делать надзор. Управление ЖК, По прошлому границ. году это был ну, УКС, допустим, за наши деньги. Если областные деньги, там они свои, своих людей на контроль ставят. Пока еще не ну, у нас только ну, управление образовано. Печать только получается. Нет, ну будет так. Значит, э, будет по договору работать человек, который имеет соответствующий сертификат. Вот. А если... А если э, сейчас... Ну, мы поднимем сейчас, если надо, Николай Васильевич, он нас осуществлял по прошлому году технадзор. Когда это будет новый человек, общем, дайте депутатам телефон этого человека, потому что мы лично с депутатами выезжали, и, и видели результаты это этого контроля, этот асфальт, да. который уже уложен несколько дней назад, можно брать руками, без всяких там инструментов. То есть, знаете, тогда да, да, мы тогда будем значит, спрашивать да, этого да. человека. Хорошо. И тогда требовать, если он плохо работает, требовать расстояние. Когда выезжали в прошлый раз, смотрели на это все. Когда постелили асфальт, нигде в городе, даже, даже квадратного сантиметра никто не убрал после того, как положили. То есть вот такие камни, повторяю, валялись, вот мы выезжали, и смотрели, вот такие камни валялись. Эти камни обратно же давят новый асфальт, и он просто вылетает. Чтобы при контроле. Чтобы не только посмотрели толщину, но чтобы после укладки и убирали. Я с вами полностью согласен. Значит, коллеги, ну давайте дополним этот контроль еще депутатским контролем. У нас есть комиссия по ЖКХ. Она имеет полное право проконтролировать того контролера, который контролирует. Я его сам разорву тогда, если вот это будет. Хорошо? Все делают люди. Все делают люди, все делают наши добрые желтоводцы. Вот, мы внутри можем разобраться сами. Был случай, действительно, мы потом это завели Никополь, это были деньги областные, и они сами проводили тендер. И приехали там какие-то цыгане. Мы этот вопрос с вами уже обсуждали, кстати, я помню. Вот. Ну, не будем допускать. На сегодняшний момент есть ли дефектная ведомость по дорогам? Да. Я в каком смысле? В прошлом году что-то делали. Так вот, так эти места каким-то образом выдержали испытания зимой или нет? После нет. того какие меры предпринимаются к тому, чтобы восстановить за счет того, кто это дело запустил? Это раз, второе. Пожалуйста, значит, ну может быть и не помните, но ну, не знаю, на лет пять назад, 50 лет комсомола довольно большую значит, площадь там ремонтировали. У меня вопрос. Что предполагается по тем, что ремонтировать 50 лет комсомол? От какого до какого до перекрестка? Капитальный ремонт предполагается сделать от Гагарина до Багуна. Нет, ну это капитальный. это капитальный. У нас там текущий запланирован. Ну, Капитальные это, идет. это мы добиваемся пока, этих денег да. пока-то нет. Ну, по крайней мере, запланировано, где есть проект и так далее. То есть, на вот это проект на да. кусочки, да? у, у, у нас есть, на, да. кусочки, У нас есть полуна до Крапотки, да, как бы... У нас полностью есть проект на все 50 лет комсомола, но денег, скорее всего, хватит на вот это. Согласен, да. тогда еще раз вопрос. Значит, совершенно недавно делали э, эту улицу. Я не помню, но отрезок, по-моему, от на до того самого. В каком виде она сейчас, вы видите? Ну как, что, ну, вы видите улицу Петровского? И Петровского От э, да. Багуна до Кропоткина. Ей 30 лет. Вот у вас есть контроль. Предложение. Поэтому предложение одно. Мы будем рассматривать вопрос по управлению ЖКХ. Угу. Там должен быть человек, который занимается вопросом. Ну, там есть главный инженер. Главный инженер этими вопросами заниматься не будет. В тех документах, которые нам давали на семинар, было написано поточный дорог, э, ремонт дорих и пешеходных бережек места. Сегодня нам дали э, изменения. Там написано просто поточный ремонт начинается с улицы Баумана. Дальше второй листочек, четвертый на нем написано. Опять поточный ремонт начинается с улицы Буденова 6. Что изменилось? Не ну, могу понять, почему вы его так все. И сейчас, когда говорит вам, задает вопросы Анатолий Алексеевич, вы объясняете, какой участок планируется ремонтировать? А почему понимаю, здесь этого? Я делают? по деньгам э, планирую. По деньгам, исключительно. У нас есть полностью проект на всю дорогу. Но если нам, опять же, если нам выделят деньги, то, скорее всего, тех, о которых речь шла, денег хватит на вот этот участок, не больше. Вот это имеется в виду. Поймите правильно. Я, я вас пытаюсь правильно понять, но здесь просто в этом графике перечислены улицы города без привязки. И фраза «поточный ремонт». Если повторяюсь, первый раз было написано «поточный ремонт дорог и пешеходный дорог», то ну, сейчас вас, просто «поточный ремонт». Исходя, исходя из того, что сейчас дана редакция, так, то поточный ремонт практически ну, в ней так функционально нагрузка аннулирована. Ну, Если шоу, раньше было все. разъяснено, что это внутри, что это значит, сейчас снаружи, сейчас это все поточный ремонт. Его это можно значит, было все в кучу кучу по поточный ремонт, да? и значит, упростить. Я, ну, давайте сделаем. И еще, и еще, ведь я сколько я понимаю, <coughs> есть программа, <coughs> да, не просто на этот год. Вот как мы изменение сейчас Есть уточняем, так, но почему бы внести уточнение вот в эту, значит, назву напрямку деятельности, мы не да. понимаем. Мы, мы, которая позволяла ориентироваться еще раз говорю. Только это снаружи, то ли это внутри, хотя бы так. Мы программу сейчас, изменения в программу у нас. Александр, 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 Александр. у нас в проекте было написано? Ну, написали, вот в проекте написано поточный ремонт дори, пешегинный дори же. Да. Это ну, первая позиция, ну. да? А сейчас просто поточный ремонт. Коллеги, ну я, я понял, мы зашли в такое, это, не, не, я не хочу силовое решение принимать. Давайте доработаем этот вопрос. Давайте доработаем и после перерыва его рассмотрим еще раз. У дискусії назва підприємства підрядника жодного разу не згадувалась, чи він приїжджий, чи місцевий і як називається, ми вам повідомити поки що не можемо. А з рішенням сесії міськради можете познайомитись в газеті міської ради «Жовтоводські вісті. Там конкретно дізнаєтесь, на яких вулицях буде свято у цьому сезоні. Як ви чули, влада до ремонту готова. Ну, а ми сподіваємось. що в місті Жовті воды кількість доріг на душу населення поступово переросте у якість.